Наше свято наповнене несподіванкою. Збагачено загадковими подіями та гостями. А скажи, будь ласка, а ти знала, що в нашому університеті навчається фіналіст талант-шоу Україна має талант? Ну, здогадувалася. Тож зустрічайте студент факультету міжнародної економіки та менеджменту. пародист Олександр Скічко. Але сьогодні він з'явиться перед вами в образі Золотого голосу в Росії. Вот их не потому что трудно и жаре бабки просто на всей планете. Натуральный блондин, я всегда останусь в мире эстрады первым. Очень высок мой статус. Я слышу зал, я крэйвий, суперпевец России. Пусть это или скромно, главное, что бейс красивый. Чтобы искать, правда? И те, что? Один натуральный блондин не лучший отец. Дорогие друзья, я хочу поздравить вас с праздником. Счастья вам, здоровья! где ты Такого масштаба искать, ведь я один. Благодиры. Спасибо. И, конечно же, спасибо огромное всем за цветы. Финалист конкурса «Украина має талант» и еще за еще не межа. Так приятно, что в нашем университете учатся такие талановые люди. Ваши области еще раз, друзья.